всегда, и сегодня мы играем в Mounted Goose. Продолжаем в эту игру играть, где там гусь какой-то странненький и пацаненок. И меня видно, да, мою шапочку, да. Всех с наступающим Новым годом. Один игрок, да. Всех с наступающим, короче, Новым годом, да и все. Все. Га, короче. Га. Сейчас гусь гакнет и все прибавится. Га. Или наоборот. О, смотрите. Все прибавилось. Ладно, все, потише сделаем. Все, короче, га. Убегай. Все, сейчас украду у тебя самолетик. Нет, только не швабра. Я ненавижу швабру. Я ненавижу швабру. Не надо, пожалуйста, только не швабра. Пожалуйста, только не швабра. Садовник, помоги, меня шваброй хотят. Только не швабра, пожалуйста. Меня шваброй хотят, садовник, помоги. Ладно, попытка номер 2. Нет. Так, вот. Сломать метлу. О, вот это вот мне задание как-то понравилось. Так, давай. Метла. Смотри. Смотри. Га-га-га. Смотри. 3. Сейчас. Вот, метла. Давай, ломай. Я метлу. Я метлу сломал, все. Короче, все, до свидания. Заставить сопляка надеть не те очки. Сопляк. Ой. Сопляк. Смотри, у тебя очки. О, смотри, у тебя сопляк. Смотри, сопляк. О, у тебя развязались эти шнурки. Поправь. А что как-то будет мне непривычно. Давай. Все, сопляк, у тебя куда-то этот потерялся. Очки, ты куда их выбросил? Сопляк. Ой, Ирма, тебя не видно. Сопляк. Так, сейчас быстренько войдем. Сопляк. Все, сопляк, короче, вот твои очки здесь валяются. Я их не могу тебе подобрать, а всего лишь безобидный гусь. Короче, все, до свидос. Я безобидный гусь. Я безобидный гусь. Я обнимусь. Еще раз, ты что ты? Бабка. Ага. Нет, не надо мне такого. Быстро нафиг. Ой, а это не я. Это не я. Это очки сами куда-то пропали. Сопляк, смотри. Смотри, сопляк, это твои очки. Представляешь? Так, ладно. Оставить кого-нибудь выкупить свои вещи. Заставлю кого-нибудь выкупить свои вещи. Это будет как раз для сопляка. Короче, я утащил зачем-то этот, но, наверное, это надо положить в игрушки, чтобы он... Здрасте, садовник, давно не виделись. Я тебя так люблю, садовник. Ты мой хозяин все-таки? Да нет, не так. Не настолько люблю, что аж хочу сломать. Да не настолько, я говорю. Так, все. Да не так, все. Все не так, я люблю. Вот, мне надо самолетик забрать. Все, до свидос. Короче, до свидос с садовником. Чуть-чуть пообщались, да и все. Ага. Самолетик, смотри. Самолетик. Га-га-га. Га-га-га, нахер.
Что ты думаешь? Дура. Нет. О, самолетик, да? Типа нашла халявный самолетик. Походу выпал. О, сейчас посмотрим все это. Так, надо надеть очки, что я типа ничего не видел. Ня-ня-ня-ня-ня. Так, все так. Так, все. Эй, ты знал, что у тебя очки как будто бы украли этот самолетик? Все, держи, у тебя украли самолетик. Туда беги, да не сюда. Да иди ты сюда. Все, иди сюда за мной. За мной, теперь вот сюда, вот туда. Побежали вот туда. Да я вот тебе вот туда показывала, а не вот сюда. Да куда ты вбегаешь? Видишь, там ТВ. Да нахер! Хватит уже! Все, я уже все ушел. Да нет, не бойся, ты меня. Да не сюда беги. Ох, дурак. А как бояться меня все? Га-га-га-га. Да не сюда беги. Все, сейчас твой мячик туда толкну. Оттолкну туда твой мячик. Ой, да куда твой мячик? Дорогие. О, давай. Гол! Представляешь, вот туда беги, да. Что ты на ТВ на это бежишь? О, твой самолетик, если что, там. Поэтому я туда их закатываю, твой мяч. Эй, как, все. Эй, да куда ты побежал? Тебе что, делать нечего? Да! Простите. Га! Как это было? О, вот, все, мячик. Нет, он мячик заметил. Просто совсем уже дурак. Ты дурак или кто? Ты как мог упасть? У тебя не развязаны шнурки. Кто тебе их развязал нафиг? О, мячик. Тише, ты что на мои очки наступил? Да ты, говно вонючее. Вот беги, все, там твой этот... Нет, мои очки. Там твой этот был, самолетик. Любимый самолетик твой был. Там твой любимый самолетик, дурак. Да на меня можешь вообще насрать. Все, там твой любимый самолетик был. Га! Все, там твой любимый самолетик просто. Я тебя туда... Все можешь... Ну вот самолетик сейчас. Так, о, мой самолетик. О, эй, смотрите, самолетик. Ну ты что за хер, не можешь, не видишь, что ли здесь? Так это мой самолетик, да дай я отдаю его отсюда. Быстро заплатил. Держите свои копеечки. О, все. Теперь ты его... Так, новый пункт в списке дел. Я что уже столько? Переноситься в гараже. Только где мне гараж взять? Не знаю, где мне гараж взять. Как-то... Эй, продавщица, открой гараж. Вот он уже. Три у меня есть очки. Да, не обращай внимания. Так. Нет, я ничего не делал. Я ничего не... Не наступайте на мои очки. Пожалуйста. Ты чё, гусей-то? Гуси вообще-то ваши младшие братья. Вы чё их отгоняете? Чё ты там собралась? Учительница? Ах ты! Ах ты! Ну все, ты доигралась. Я походу понял, что ей не нравится. Ой.
Так, все, сейчас идем быстренько и побежим. Ах ты! Так, ага, да хватит уже. Все, быстренько убегают. Так, давай. Ты что, не понимаешь? Там морковка. Вот. Что, спасите, помогите. Я в магазин потом схожу. Так, короче, что там для магазина надо? Так, положите зубную щетку. Зубная щетка, у нее нету зубной щетки вроде бы. Туалетную бумагу. Туалетная бумага. Ага, все. Туалетная бумага. Это гусь с туалетной бумагой. Чисто гуся, которого выгуливает какая-то женщина тупорылая. Хотя нет, мой гусь не тупорылый. Короче, все, я сам пошел. Все, до свидос. До свидос. У меня здесь кайфово. Да ты чё? У меня здесь кайф. Так что все, никто не требует. Никто не должен мне сейчас мешать. У меня здесь кайфовая улица. Все. Так что вам не нужно это ничего делать. Все. Ага. Опа. Так. Меня заметили. Вот. Все, что еще положить? Щетка, расческа. Сейчас посмотрим, у нее точно нету зубной щетки? Что может и... Да, все, пропала твоя туалетная бумага. Все, была туалетная бумага, пропала. Ну где? А, вот. Вот. Эй. Хи-хи-хи. Заткни свою рот. Иди клей свои эти хернички. Так, стелсовый гусь готов. Готов к бою. Нет, не готов. Нет, я не готов. Все теряно. Здесь ничего не замечаю. Быстро убегай. Быстро. Быстро. Нет, пожалуйста, не замечай меня. Все, она слепая бабка, так что она меня не заметила. Все, четко расчет. Меня сейчас заметят. Все, стелс гусь. Готов к бою. Готов к бою. За щетку, расческу. Готов к бою. Ага, все вроде бы. Так, ладно. Четко расческа. Консервы. Угу. Так. Так. Чиститель. А где у нас очиститель? Да похер. Все равно засчитается. Так, где у нас там очиститель? Сейчас посмотрим. А что только там? А, вот вроде бы он. Ждем. Все, консерва твоя пропала. Все, консерва твоя пропала, к сожалению, да, так. Ее кто-то украл, но это точно не я. Видишь, какой гусь миленький. Он точно не может ничего сделать.
Хватит расклеивать ценники, они у тебя уже двойные какие-то. Ничего, твои посетители, то есть, как их там, да, короче, никто не поймет, что сколько там надо делать, что сколько надо делать. Там будут два ценника, никто ничего не поймет. Давай, быстро, быстро, посмотри на свою швабру дурацкую. Хватит расклеивать ты. Ты уже по два ценника расклеиваешь. Швабра. Ты что, нереально не забудешь про швабру? На мне попара. Все равно чиститель украду. Ага. Все, чиститель украл, что? Ты нахер говнюк. Ты говнюк. Что из-за него испортится? Она из-за него заметит. Она заметит. Она заметит. Опа. Опа, опа, опа. Все. Ага. Фрукты и овощи. Мне кажется, один фрукт считается за фрукт и овощ. Давай, короче. Все, и фрукты, овощи. Здесь. Опа. Все, я украл морковку. Сейчас посмотрим, засчитается она как за фрукт. Морковка же это как бы фрукт. И овощ и фрукт. И опа. Да, фрукты и овощи. Так, только она выпала, а я все равно засчиталась. Да, морковка пропала, все. Капец. Я сейчас смотрю все, чтобы найти эту щетку дурацкую. Наконец-то ты вспомнил про швабру. Так, зонтики здесь, зонтики, очки, радио, овощи, цветы, игрушки, инструменты. Еще вот здесь вот ценники она расклеивает. Эти сушилка или как-то. Это для этого, чтобы гладить. Так, здесь щетки нету. И зубной никакой вообще не пахнет. Ну все, короче, иди там расклеивай ценники. О, а что, можно уже сюда? Вот, кстати, вот еще очиститель был, вот. Вот, я не этот. О. Подожди, что? Я такой щеткой не буду чистить зубы, пожалуй. Пусть она лучше там остается. Ну ладно, все-таки я за это не буду платить, а ее положу потом обратно, где она и лежала. Не смотри, пожалуйста, на меня. А вдруг ты у меня украдешь эту щетку? Нет, не смотри на меня, ты у меня украдешь ее. О, я сходил в магазин. Все, у тебя спина отнимается. Да понятно. Болит у тебя постоянно кора старая. Наконец-то я ушел от этого пацаненка дурацкого. Ну что, куда мне идти? О, у меня здесь... Давайте вперед пойду. Хотя подожди, здесь какой-то фонтан. Здесь фонтан какой-то. Подожди, можно открыть это? Ой, алло, ту-ту-ту. Все, ту-ту-ту. Никто меня не услышал, понятно. Значит, у вас в голове ту-ту-ту. Мужичок? А как мне кто-нибудь откроет? Дайте я пролезу. О, доски сами меня открыли. Здрасте. Здрасте, мужчина. Ладно, короче, всем пока. С вами был я, Лев, Ирма и Заранее. Сегодня мы проходили вот этот вот ад. Ад, короче, мы проходили. И наконец-то закончили эту ферму каких-то там людей, которые на голову больные. Короче, все.
Всем пока, с вами был я, Лев Фирма из Зерновых. Всем пока. Гусь, попрощайся. Всем пока, он говорит.